Ой, що сьогодні відбулося? Значить, должны були прийти підприємці на цю зустріч, представники трібного середнього бізнесу, а прийшло якісь повторили людини. Чим це можна пов'язати? Для нас це тоже було таким удивленням, що людей прийшло мало і ми всячески допомагали. тем людям, которые должны были это сделать, убранному секретарю в голове, чтобы людей пришло побольше. На мой взгляд, это либо недоверие к этой ассоциации, либо плохая информированность людей на самом деле я как предприниматель хотел, чтобы количество представителей бизнеса, малого и среднего предпринимателей было больше для того, чтобы они выбрали, утвердили статут, там, проговорили его, цели этой организации, прописали их и в первую очередь выбрали тех, кому они действительно доверяют, которые будут в этой ассоциации или союзе предпринимателей представлять их интересы З точки захисту ну, наскільки відомо, минулого разу, коли збиралися підприємці, скажімо, вашого масштабу за ініціативу міського голови, такі керівні органи, така президія, начебто були хлопці. А сьогодні що сталося? Не було ні, ні, ні тих, ні тих. Ну от э, наше було удивлення, що навіть не було збранного голова или председателя і секретаря. А, то ли це... желание устраниться, то ли процесс пошел не по тому сценарию, который планировался, мы можем только догадываться. Но факт остается фактом. За сприянием Влады, при поддержке мэра, при инициативе головы и секретаря Обранова произошло то, что произошло. На мой взгляд, эти сборы не состоялись, и мы хотели, чтобы на найближчу дату, до якої ми там плануємо, пусть это будет через місяць. Підприємці було як можна більше, щоб процес був і організація створилась саме та, яка буде іме і визначена, яка буде відстоювати їхні інтереси, створювати їм умови для розвитку. Ну які кроки городі. до цього ви зробили сьогодні на сьогоднішньому зібранні? на сьогодні ми, ті, хто прийшли, те, кто неравнодушны, мы еще раз обменялись телефонами для того, чтобы распространить там среди знакомых предпринимателей. Нам э, поможет 09 газета, они предложили свои услуги, чтобы донести информацию и убедить предпринимателей, несмотря на весь негатив, который есть у нас э, в городе, что все-таки этот процесс в их руках, и для того, чтобы они самоорганизовались, и пришли и создали этот орган, и им же и управляли, и он был их органом, а мы хотим, чтобы разместить статут этой организации, для того, чтобы люди видели, что процессы прозрачны, здесь нет лоббирования чьих-то интересов, и статут будет размещен во всех возможных, кто согласится предоставить свое место, для того, чтобы обговорить его, и на следующем собрании, мы надеемся, которое состоится, предприниматели поверили, что это будет именно их организация, и чтобы все процессы были прозрачны. Надеемся, что все подключатся и увидят это на официальном сайте Мисской Влады и на мощных ресурсах, которые в городе у нас существуют, средств массовой информации. Ну, напомню, для популяризации своей деятельности треба какая-то э, рекламная акция, э, какая-то информационная кампания. Что ваша организация мая организация еще не создана, мы, как и все, видим в ней инструмент защиты прав предпринимателей. Это мы так видим. Мы хотим собрать больше предпринимателей, чтобы понять, все ли так видят, и принять позицию большинства. Чтобы предприниматели назвали свои проблемы и вокруг этого сгруппироваться. Мы хотим, чтобы в городе были в первую очередь созданы условия для развития предпринимательства. И соответственно как следствием этого будет и наполнение бюджета, и желание развивать что-то в городе, а не уезжать отсюда. И одной из главных вещей союза, ассоциации мы видим в том, что это будет команда, коллектив, которая будет идти на помощь друг другу в случае возникновения каких-то там наездов незаконных, да, которые будут. Превышение полномочий, когда, допустим, одному предпринимателю, на его взгляд, незаконно э, мешают развиваться или давят на него э, каким-то ресурсом или, там, со стороны э, штрафов, фискальных органов, чтобы э, люди шли на помощь друг другу и по э, какому-то там позвонку мы объединялись, приходили, разбирались в этой проблеме и не давали э, этой командой этому вопросу уходить в незаконное поле или уничтожить этого предпринимателя. Мы за то, чтобы сначала дать условия предпринимателям, а потом получать городу дивиденды в виде и налогов, и рабочих мест. То есть и гуртомик батька легче будет, верно? Да. Дякую.